Чичедука сасирла Кани хоюка Хасурташ садак чохдеха Мумадат сунахамеха Аймани Айдамирова никогда не уезжала из республики. Родина для нее все. Ради нее она трудится. Для Родины она живет, творит, создает новые песни, клипы. В самое трудное время для своей республики артистка была в Чеченской республике. Не случайно ее репертуар состоит в основном из песен, посвященных Родине, отчизне. Где была, ниц бина глазаяш суна, амаса собарад была, ниц бина глазаяш суна, амаса собарад была. Она и не старалась, и не хотела быть артисткой. Мечтала о другой работе, хотела стать судмедэкспертом, увлекалась криминалистикой, ездила поступать в школу милиции. Я ездила в школу милиции поступать. Мне сказали, что я маленькая, нужно еще дорасти, доучиться. И меня отправили обратно с Волгограда. Конечно же, те, кто сидели тогда в приемной комиссии милицейской школы и не догадывались, что, отказываясь принять юную целеустремленную девушку, они дарят республике выдающуюся фольклорную артистку, а согласились бы, какую уникальную жемчужину потеряла бы наша сцена. А все началось с того, что ее старшая сестра Малика попросила ее спеть с ней дуэтом. Аймани хоть и стеснялась, но все же согласилась. И не думала попадать на эту сцену. Так получилось, что у старшей сестры хорошие голосовые данные. Она с детства любила петь, подражала тете нашей Марьям Айдамировой. Очень хорошо играла на гармошке. И мать моя увлекалась, кстати, играла на гармошке. И так получилось, что в один прекрасный день она меня попросила, чтобы я ее поддержала, что вроде бы в филармонии объявлен конкурс, набор артистов. А у нее была ангина. Так пришлось с ней пойти выручить сестру. Их прослушал художественный совет, в состав которого входили такие личности, как Махмуд Исымбаев, Валид Дагаев, Марьям Айдамирова, Халепский и другие знаменитости в области творчества. Им понравилось, как они спели. И так получилось, что они сразу же нам предложили выезжать на концерты уже со следующей недели. И поначалу сестра начала просить меня, чтобы я с ней ездила на концерт. Не смогла отказать сестре. Хороший дуэт получился. Я познакомился, когда они с сестрой, с Маликой, пришли работать в филармонию. Очень я ценил их талант. Это что-то новое было в искусстве нашей республики, новое веяние, новое дыхание. Очень красивые, необычные голоса, очень красивые голоса.
И вот первые аплодисменты. Они произвели на девочек такое сильное впечатление, что они уже больше не захотели уходить со сцены. С первой же передачи на телевидении сразу же всенародная любовь пошла к нам. Вот сестры Айдамировы первые такие осмелились спеть народные частушки, танцевать на сцене. Я помню, даже нас критиковали, что вот как так, девочки такие молоденькие, они вот как бы вызов обществу делают. У нас это не принято было, только Марьям Айдамирова себе могла с гармошкой, с аккордеоном это позволить. И вдруг так получилось, что у нас появился свой почерк. Мы заняли в нашей культуре на какой-то полочке какое-то определенное место. Редкий случай, когда певица с первых своих творческих шагов, выхода на сцену, обретает успех. Секрет ее успеха первых выступлений было в том, что она очень глубоко, тонко изучила и отражала чеченское песенное творчество, как в первую очередь глубоко старинное, традиционное и вместе с тем современное. Их тетя Марьям Айдамирова, заслуженная артистка Российской Федерации в творческой карьере, да и просто в жизни, очень здорово помогала им. Была другом, в трудную минуту всегда поддерживала, подсказывала. Но она была категорически против того, чтобы девочки пошли по ее стопам. Она даже приехала к нам домой, уговаривала нас, чтобы мы отказались, потому что вы себе представить не можете. Вот это вот ее фраза: «Куда вы ввязываетесь?» Вот это была ее фраза. Я ее запомнила надолго, конечно. Это адский труд, это очень сложно. Это ты уже не принадлежишь себе. И она, естественно, пройдя всю свою жизнь, весь этап вот на этой сцене, она многое знала. Она знала, что нам будет сложно. Она боялась за нас. И хотела, наверное, как-то предостеречь нас от этого. Но мы были готовы к этому. С Маликой они успели проработать вместе всего 5 лет. Я очень сильно заболела после ее смерти. Я целый год на нервной почве потеряла голос, у меня стресс был. Вот. И потом потихоньку голос начал возвращаться, потом все стали упрекать: вот она любила, она хотела, а ты вот так вот легко сдалась. И дома, и на работе, везде. И опять вот судьба сделала свое дело. В 1990 году, оставаясь солисткой Государственной филармонии, Аймани Айдамирова создала девичий вокальный ансамбль «Жоухар». Сразу же выехала с коллективом в Смоленск на всероссийский конкурс «Голоса России». И несмотря на то, что группе было всего лишь 4 месяца, Айдамирова и «Жоухар» стали призерами-дипломантами. Аймани получила звание заслуженной артистки ЧА СССР. Мне этого уже, то, что я делала, было мало. Мне хотелось большего, настоящего, серьезного. И вот я рискнула создать девичью вокальную группу «Жоухар». Но так как у молодой девушки практически не было опыта руководителя, этот коллектив вскоре распался. И в 2000 году на общественных началах Айдамирова создает новый девичий вокальный коллектив «Нур-Жоухар». И у меня мечта была, это мечта всей моей жизни была,
создать народный хор у нас здесь в республике. Я шла к этой мечте очень долго, очень долго. И вот в один прекрасный день Рамзан Ахматович Кадыров подписал этот указ, государственный ансамбль народной песни «Нур-Жаухар». «Нур-Жаухар» — это коллектив со своей историей. Вот в этой комнате, еще когда была война, я в Урус-Мартан ездила через посты, это 2000 год, собирала девочек по 2-3 рейса туда, обратно, собирала по 2, 3, 4 девочки, приезжала сюда. Там у нас дальше была маленькая комната, двухъярусные кроватки были, и они у меня и днями, и неделями жили, да. С Аймани Айдамировой я работаю с 14 лет. Мне очень нравится работать в этом ансамбле, так как можно считать, что девочки — это мои сестры, это как моя вторая семья. А Аймани, конечно же, это моя вторая мама. Это очень хороший человек, добродушный, справедливый. В работе она, конечно, требовательная, а вне работы она заменяет нам как друга, как маму. Солистка ансамбля «Нур-Жаухар» и самая маленькая девочка в коллективе Саала Хизреева завоевала первое место в международном конкурсе «Открытая Европа». Одна девочка, она особенная, это Саала. Как-то раз она ко мне пришла с родителями, ей, по-моему, 5 лет было. И вот родители мне говорят: девочка хочет к тебе, чтобы ты ее обучала. Я посмотрела, думаю, я же детей не беру, на них время нужно тратить, у меня этого времени нет. В общем, так, холодно отнеслась. И отпустила. У этой девочки вот явно видно было, что слезы появились на глазах. Она как-то вот повернулась, ушла, и я увидела и в спину ее. И мне сразу в голову: боже мой, что я делаю? Ребенок же, я же травмирую этого ребенка. Потом собордиться, ее ярзал, возвратила ее обратно. И, к моему изумлению, такие голосовые данные у девочки, такой диапазон, такая манера. И, естественно, она меня очень удивила. Красивая, очаровательная, грациозная, с гордой осанкой Аймани Айдамирова с первого же своего появления на сцене была и поныне остается эталоном истинной горянки. Ее мощный голос отточен, ее оригинальное обаяние достигает всей полноты своего блеска благодаря недюжинной сценической культуре. Это девушка, которая пропагандировала одежду наших матерей, наших сестер, нашу национальную одежду в то время. И никогда в другой одежде она не выходила на сцену, чтобы показать, пропагандировать культуру нашего народа. Вот. По жизни она вот с таким патриотизмом, я могу сказать, вот, достойно представляла культуру нашего народа. Ее скрупулезное отношение к сценическим костюмам, каждому движению и взгляду, безукоризненное умение держаться на сцене, строгая выверенность исполнительской манеры – все это говорит само за себя. Кстати, все ее песни исполняются живым голосом. Поразительно и то, что Аймани может воспроизвести любую свою песню в точности так, как она звучала 15-20 лет назад. В творчестве уже немало лет. И я должен сказать, что она ворвалась как бы в творчество со своим очень хорошим почерком. И на сегодняшний день держит эту уже марку.
Ансамбль Аймани Айдамировой «Нур Жоухара» пробует себя и на театральных подмостках. Их дебютом стало выступление в 2006 году в спектакле «Нигат. Обед», посвященный первому президенту Чеченской Республики Ахмад Хаджи Кадырову. Она изумила всех в этом спектакле «Один лишь Бог» с Тамзат Нуной в народной драме, что не только она привнесла музыку, откопала или исследовала, или дописывала, значит, слова песен, но и с глубоким драматизмом исполнилась. То есть она проявилась как тонкая драматическая актриса и с таким романтическим, поэтическим уклоном. Это удивительно было. Айдамирова производит впечатление незаурядной натуры не только тогда, когда блистает на сцене, но и в житейском обиходе. Она сумела совместить то, что, как доказывает опыт многих, плохо сочетается: карьеру успешной, популярнейшей артистки и роль рачительной хозяйки дома, заботливой матери. Аймани великолепна во всех этих амплуа, а такое мало кому удается. Я выросла в традициях настоящей горянки. Моя мать истинная горянка из Шароя. У нас дома были традиционные блюда: галмакчей, тулубирым, джижигалныш, хингал, чепалк. Каждый раз, когда я что-то готовлю, я всегда вспоминаю свою маму, которая рассаживала нас всех 6. Во главе сидел отец. У нас был маленький столик, лохстал оларцунах. У нее всегда было что сказать правильно. Немножко, конечно, она меня своим уходом как-то, жизнь мою она изменила. Я по-другому стала смотреть на жизнь. Я поняла, что неужели нужно терять человека для того, чтобы понять, как он тебе дорог. В последнее время Аймани все реже стала появляться на сцене. Это, как выяснилось, связано с ее личными трагедиями в семье. В моей жизни было очень много потерь. Были